событий. Как можно его недооценить или переоценить? В любом случае, это вещь, которая изменит судьбу. Как здесь присутствующих, так я надеюсь, в этой стране, может быть, в этой стране. Таких бумаг, таких документов, при всех недостатках, там, спорах и прочем, ничто не совершенно, да? Но их можно всех перечислить и показать. Первым таким документом, который изменил лицо человечества, было Евангелие. Были четыре Евангелия, которые да, оставили нам Затем была декларация со Соединенных Штатов Америки. Нечто похожее на то, что делаем сейчас мы. Когда была величайшая империя мира, Англия, управлявшая всем, владычица морей, держав, колоний, рабов, денег, и величайшей силой такой, ну, и собралось, 4, э, и собралось 13 евреев в каком-то городишке Америки. И на четвертушке бумаги написали, мы не хотим Англии, мы хотим Америки. И мы за это умрем. И великой державой Англии не стал стали соединиться в Америке. При всех их пушках, при всех. Так вот что такое сила с Что такое бумага? Дальше была декларация прав человека и гражданина. Первая конституция французской революции, которая впервые во всем мире разделила понятие человека как личности и гражданина как правовой ситуации. До этого никаких граждан никогда не существовало. Был гражданский кодекс, их было всего два. Это гражданский кодекс Наполеона, а потом гражданский кодекс Сталина которые мы, к сожалению, в Украинской социалистической республике 1966 -го года успешно скасывали. И с тех пор понятие гражданин нам не знакомо. После этого были документы 17 -го года новой революции в социальной. После этого была Сталинская конституция 1936 -го года, которая вводила новые правовые понятия в мире, неслыханные и невидимые до тех пор, После этого была декларация прав человека в 48 и декларация прав коренных народов 2007 -го. Семь за всю историю человечества. Декларация о всенародном суверенитете и правах народа в Еще и поздравляю. <плодисменты> мало того, мало того, как бы, какие бы обвинения не раздались в наш адрес, а после оглашения декларации я вынужден был обратиться ко всем своим политронным почтовым ящикам с просьбой резко увеличить Значит, объем. Потому что объем поздравлений и проклятий превысили сотни мегабайт. Нас там обвиняют во всем. Безудержным национализмом. Этим проклятым хохлам надо делать прививки национального бешенства. Там и прочее, то есть люди э, вообще не понимают как бы, э, о каком национализме там вообще говорится о чем вообще говорится и пусть нас обвинят в великом самомнении в каком-то, знаете, в мании величия сегодня я здесь перед вашим лицом перед лицом камер говорю о том, что с правовой точки зрения с точки зрения международного права единственный народ, который сегодня существует в мире на документальной основе это Нету. Нет, нет, не так называемого русского еврейского, не татарского, будь-якого другого, который мог бы засвидетельствовать свое существование в мире, хотя бы чем-то. Понимаете? И мы почему-то уверены, что это то слово, которое должна которая весь мир, все человечество, в колоссальном экономическая кризиса. Ведь кризис не экономический. Кризис мировоззренческий. Почему? Потому что никто, ни Соединенные Штаты Америки, играя сейчас роль да, и самой Англии, ни Евросоюз, никто не знает, как сегодня выйти из ситуации, когда очевидный способ существования и производства народов, зашел все человечество в тупик. Дальнейшая производственная программа потеряла всякий смысл. Нельзя... То есть, которая убеждает нас, что надо иметь не четыре мобильных телефона, а пять. Которая убеждает нас о том, что машину надо менять раз в три месяца, потому что иначе они все разорятся. Ну и так далее, и так далее. Это тупик. Это полный тупик. Да, они радовались, когда умер Советский Союз, они радовались, когда умер социализм, назвали нас постсоциализмом. а теперь они пришли к пост капитализм. Я не знаю, что с этим делать. Есть технологии, которые способны изменить все человечество за считанные годы. Но есть одна маленькая малость. Для этого надо отказаться от власти олигархии над миром, поломать основы. Основ. Оказывается, вещи, которые несут здоровье, долголетие, свободу, они не могут принадлежать группе лиц. Они должны принадлежать всем, или их не должно быть. Вот перед этой деревней стоит мир. Сегодня мы говорим о том, что в истории того же украинского народа сколько раз все менялось. Были княжества Киевской Руси. Затем их сменили литовские князья. Польская корона, Российская империя. Австро-Венгерская империя, да, на пустые территории. Потом была, потом была Украинская Народная Республика, Петуровская территория, Гетманство Скоропадского, Украинская Социалистическая Республика, Немецкий Рейхскомиссариат во главе с Кохом, опять Украинская Социалистическая Республика и теперь Национальная унитарная держава Украина уже 20 лет. И мы что, во что мы должны поверить? То, что очередная смена формации, да, как мы это теперь назвали, организационно-правовой формы существования украинского народа приведет нас к благоденствию и счастью, если мы еще раз поменяем республику на, гос на государство, государство на державу, махно на петлюру и так дальше. Нам будет всем хорошо. Сколько можно в это верить? Еще тысячу. А что же оставалось неизменным на всей протяжении этих бесконечных форм смены, да? Причем оно же ускоряется. Если раньше там менялось раз в 100 в лет, да, формат, то оно меняется каждые десять лет, не успеваешь за, за, за этим уследить. Что оставалось неизменным? А неизменным оставался народ. Народ, который давал своих сыновей для битвы и свой труд для содержания так сказать, элиты и всего остального. Народ безмолвный труженик, бахарь, кормилец и защитник. Так не пора ли наоборот сказать, что не государство, не народ для государства, а государство для народа. И именно мы об этом и говорим в наших деталях. А кто такой народ? В загале. нас очень любят. А ты не, не народ? Во имя народа. Народу принадлежит все, Власть народа. А народ это кто? Никто не может отгонять свою документы с народа. Вычеркнули статью из паспорта о народной И мы стали безликим ничто. Если представить себе какой-то суд, в который с одной стороны власть имущий, а с другой стороны народ, и пузатого судью в мантии, который говорит, власть имущий, ваши документы, вы отвечите, предъявите ваши документы, не вопрос. Я президент Украины, я в А народ? Вы из ЦИ говорите, что вы народ, вы предъявляете никакой цели. Ваши документы. У нас нет. Покиньте зал и Все. Договор вот, закончен. Сегодня эти документы есть. Единого в мире образца больше таких документов нет. И мы ждем от остальных народов того же самого. Почему сегодня наши патриархи православной церкви тот же Римский, к которому мы обратились сегодня за свидетельством о истинности наших намерений, говорят о том, что это величайший совет. Они говорят о том, что сегодня это дает основу. Понимаете, образовывать любую державу, любую государственную форму только на основании договоров народа Понимаете? Только это дает старт миру без границ, потому что границы возможны между странами и государствами. А международными границы провести невозможно. Как можно провести границу, если у меня жена родственник? Какую границу мы можем провести между собой? Ну, киджа положить, по кавказскому обычаю, может быть? Там. Да. Да? Не трогайте, что примерно не Вот, все, это вся граница. И сегодня вот так обстоят дела. Сегодня мы собрались с вами на учредительное собрание украинского народа. Потому что как может общество управлять само собой, только собравшись все вместе да, и установив некий закон и право своего поведения внутри. И выше этого решения быть не может ничего. Нас упрекает в том, что да, вас там собралось 3, 5, 7, 8, какой же это украинский? Что это такое? Почему? Ну какие ваши могут быть решения в этой комнате там? Но, ну, опять же, если брать наиболее близкий пример, вот тот пример 13, 17 евреев, да, которые разрушили английскую империю. Было У нас уже больше осталось. <тых> Ты -ты -ты. Да? И второй момент, который я. Меня в администрации президента отчитали, мне тоже самый вопрос. Я привел вам следующий пример. Если бы Иисус Христос свое время решал действовать от имени большинства или меньшинства, то есть от количества собравшихся, то, наверное, он обратился бы к Иерусалиму с такими фразами, что, ребята, если у вас завтра на Голгофе соберется 10 человек, я дам себе прибит одну руку. Вот если у вас будет 50, то две. Но если большинство населения Иерусалима завтра соберется на Голгофе, то тогда я готов. Есть ли какая-то логика человеческая в таком в подобном движении? Ее нет. Даже если будет один украинец, а как мы давно недавно пошутили в МВД, говорит, согласно этой декларации, ты же говорит, первый украинец, ты Адам, ты говорит, украинский Адам. Я говорю, да, наверное, это так. Мне повезло быть просто в определенном месте, я первый украинец, я да. Даже если я буду один, это что? Умоляет право украинского народа распоряжаться своей судьбой, не состоящего из одного меня. Но я не один. На слава Богу, уже, уже, здесь стоит. А и письма идут и идут, заявления идут и идут, и среди идут. Очень хорошо. Если мы вспомним учредительное собрание, то, что мы делаем сегодня, то в нашей истории в наших народов их тоже не будет. Но мы не берем как бы вечевое право, потому что в каждом княжестве, в каждом сказать, городе, в каждой общине вещи было свое, а назвать их общенародными учительными собраниями это тяжело. Первое общенародное учредительное собрание было создано, создано после смутного времени, когда стал вопрос царя. Нужен был царь на царство. После эпохи Ивана Грозного династия Юрика была прервана. Ну, кто не знает, что стоит было создано, создано все, все сословия, все-все-все-все и был избран на царство Михаила Но к чему это привело, к каким последствиям через 300 лет мы все тоже прекрасно знаем. Показала практика, в царе не избирают. Вот такая ситуация. Как не футил. Вторая попытка учительного собрания была, вот, как говорил Федор после 2017 -го года, когда два года собранные со всей Российской империи, два дня люди пытались что-то решить, ничего они не решили, затронул зашел вопрос железняк, сказал, корону устал, все -го Больше никаких попыток собрать учительное собрания не будет. Это треть. Как известно, с древности, и каждый, кто служил в армии или был бы дай бог на войне, знает, что третий да. раз самый верный. Если в туда два раза два раза не попали, то в третий раз не попадали. Вот официально доставлен. Поэтому давайте, вот третий раз, это самый верный раз. И сколько бы нас сегодня не было. Я уверен сам, и думаю, что уверен каждый здесь сидящий, что нас город будет услышать. У нас голос будет услышан главное кем. Тем энергия. это кто-то называет это Богом. Вы а, хотите это Космосом, Не, же, да, э, полем идей, полем смыслов, эгрегором, в разных там вот то, что мы делаем сегодня, услышано и будет услышано этим. А когда идея услышанная этим, овладевает массами, Численно, да, для остановить ее невозможно. Можно нас отбить, можно 15 раз проводить декларацию, 8 раз сказать, что вечный свет украинского народа это сбор кучки сектантов, но ничего с этим сделать уже нельзя. В мир она вброшена в мир. Пока мы ее обсуждали, может, мы не просто, мы не сильно пяли во лбу, хотя когда-нибудь, когда будет когда немножко последнее время, я расскажу, как пришел к этой декорации, то есть так, чтобы 0 никто не вызвал сейчас. Вот. Но э, пока мы это делали, в Евросоюзе, в Бельгии, 13 октября, в European Community собралась спиннота всего Евросоюза и приняла похожую вещь. Не такую, как у нас. Но приблизительно. Она... Идеи одни и те же. Это значит, что эта идея летает в мире. Антихристианская доктрина государства, не антиправославная доктрина, государство как аппарат насилия, да, мы вспомним, аппарат насилия для подавления, да, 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 да. когда одна группа подавляет людей, одних, других, в зависимости от цвета кожи, вероисповедания, классов и прочих различий, эта, эта доктрина должна умереть. Умереть она может только в народном, в народном варианте, Потому что народ состоит из всех. Да? Из богатых, из бедных, из коммунистов, из анархистов. И они не могут на базе того, что они анархисты, коммунисты, богатые ребята убивать других друга. Есть. Иначе мы из этого готовы. Да, Значит, мы из этого никогда не выйдем. Поэтому. Да Здравствуйте, украинский народ единственный народ в мире на сегодня. Да здравствует декларация. Да здравствует первое учредительное собрание граждан. <связывающий>